Всем привет! Стоим на якоре. И как всегда нам очень повезло, в кавычках. Мы попали в такой период, что 7 дней шторма. Получается, вот там за этими кустами уже океан. И ветер 50 узлов. Это будет 7 дней. Мы встали на якорь. Такой вот небольшой тут гавани. Все стоят, все пережидают. Ветер очень сильный. Вот пока стоим нормально. Но сегодня еще норм. Завтра, нет, сегодня ночью, на завтра будет это уже плохая погода. Поэтому мы стоим. Воды у нас не очень много, еды у нас достаточно, но не очень разнообразной. Будем выживать 7 дней вместе с вами. Не переключайтесь. Так, берем наше ведерко. Берем ведро и сейчас будем мыть посуду в холодной соленой воде, чтобы экономить пресную воду. Пресной воды у нас не так много, поэтому ее нужно экономить. Плюс на улице жара, нужно хотя бы вечером споласкиваться. Еще хотела сказать, мы дошли до последней точки, откуда мы будем выдвигаться на Багамы. На этой точке нам нужно запастись продуктами, сделать кое-какие закупки, там что-то по запчастям, памперсы. В общем, всю провизию будем закупать здесь. Сходить в 2 магазина, закупиться продуктами, водой, бензином, с дизелем. Ну и там по мелочи так. Вот. Будет большая закупка у нас. Потому что на Багамах все очень и очень дорого. Одна груша стоит $3 американских. Поэтому консервы наше все. Sailing vessel Yapla going southbound. Request for 3:30 p.m. Vessel name Hurricane. I'm waiting for PJ Boulevard. 13. Vessel name Yapla. Y-A-F-F-A. G-U-M. For that, my next, I'll see you at 3:30. Goodbye, thank you. Канал отдельно у него? Что он сказал-то? 3:40. Откроет? На ходу? Ну, они по полчаса открывают. Мы как раз подходим в 3:30. Окей. This is PGA Bridge. PGA Bridge, sailing vessel Yapla southbound, 3:30. Can you please spell the name of your vessel? Y-A-F-F-A. Yeah, well, you have about 10 minutes. Yes, 8 minutes. Thank you.
Это был последний мост, да? А? Вообще последний. Это был вообще последний мост в нашем трипе. Один мост фиксит, но он это такой вот большой, высокий. Эти мосты открывающиеся, это вообще какой-то отдельный вид мазохизма. Открываются кто раз в полчаса, кто раз в 15 минут, кто по запросу. Но сегодня были все мосты, и все открывались по полчаса, раз в полчаса. Нет, раз в час, получается. Раз в полчаса, да. Один раз 30 минут болтались, там кружились в таком узком месте. Второй раз. Короче, мы прошли. Все. Это Майами, детка. Хотелось мне с утра повыживать, потому что завтра будет ураган за 50 узлов. Но будем выживать мы на Марине. Да? Ну не выживать. Это последний наш пункт. Всем привет, время 7 утра. Обещают большой шторм. Мы приехали на свою последнюю точку, от которой будем двигаться дальше на Багамы. Целая неделя будет штормовой ветер до 50 узлов, поэтому мы остались в Марине. Вот. Пришвартовались только что, ветер уже сильный. Кое-как заскочили на нашей неуправляемой лодке. Привязали все концы и будем сейчас завтракать. Оставайтесь с нами. Мы готовимся к большому походу в ближайшие 3 месяца. Нас не будет ожидать никакие специализированные сервисы. И хочется приготовить наконец-то двигатель, электрическую трансмиссию, все системы проверить, чтобы не было никаких больше неожиданностей. Такие вот, как у нас случались с красной кнопкой, с проводами там сгнившими и прочее. Вот. Сегодня я запланировал замену масла и фильтров. У нас для откачки масла стоит электрическая система, насос для откачки масла, для закачки сразу. Вот. И он не работал. То есть он жужжал сам, мотор включался, но масло не качалось и не откачивалось, и не закачивалось. Вот. И оказалось, что внутри вот здесь импеллер стоит, он был разрушенный полностью, осталась только сама втулка, вот, центральная. А все лепестки оторвались. Вот. Установив новый импеллер, все отлично заработало, и 7 кварт, почти 2 галлона масла выкачалось за минуту. И также потом закачалось. Вот. По фильтру. Тут оригинальный фильтр вот такой длины, но стоит неоригинальный альтернатор. И из-за него оригинальный фильтр масляный не влазит. Он упирается в контакты сюда. И все, и не залазит. Поэтому приходится брать альтернативу и немножко покороче, на 1 дюйм примерно короче. Кулант. Немножко подъедает кулант почему-то. Думаю, что может быть из-за крышки. Поменяли на новую крышку. Старая крышка расплавилась. Один прекрасный день. Залил кулант, будем смотреть. Кулант стоит $20 за галлон. Не очень приятная цифра. Дальше, что я смотрю? Цинк. Я нашел цинк, где стоит в двигателе. Здесь вот в этой части
идет морская вода, не знаю, как она называется правильно. Теплообменник, может быть, какой-то, или что-то вроде подобное. Наверное, теплообменник. Короче, здесь внизу стоит цинк. Вот такой. Я его выкрутил. И вот что от него осталось. Только сама гайка. Сам цинк разрушился полностью. Вот. И он там застрял. Поэтому мы сейчас будем его оттуда выколупывать. Мои пальцы попали в кадр. Поэтому... В общем, найдено было, что цинк полностью разрушен для двигателя. Был найден новый. Вот. И половинка застряла в этом цилиндре. Мы ее откручиваем. Резинка выглядит ну, вполне сносно. Целая вроде бы. Когда я посвечу что-то. А, ну да, это наверное, теплообменник какой-то. Короче, он там застрял, его надо сейчас туда выколупать. Ножик? Нет, наверное, отвертка получится. Ну, а только 3 руками как-то фонарик подержи. Ладно. Возьми вот. Жорстко так будет цинковловителем. Это что, цинка? Что это вообще? Это вот головка, да, от цинка осталась. Головка от самого тела цинка. Это не очень чисто. Тут морская вода идет туда. И попадает, видимо, грязь какая-то тоже. Вопрос вообще, что нужно менять. Ну, надо просто инспектировать во время от времени. Я думаю, что он расходуется с той же силой, с которой снаружи висит цинки на корпусе. Можешь шприц отпечатать на другом. Остатки от цинковой этой штучки. Туда надо засунуть салфетку, наверное, какую-то. Я еще посвечу, что там тут. Там еще много. Возьми по длине отвертку. Возьми, Маша, Рурика, отдай Маше. Надо туда салфетку засунуть, протереть все, чтобы это мелочь вся, вымыть мелочь. Так, ставим эту красоту обратно. Так, а он что-то не залазит. Что, не родной, что ли? Мы поняли, тут ничего не родное. Нет, нормально.
это? Он налепил сюда теплоизоляцию. Зачем? Ну, эта часть, она нагревается сильно, видимо, он хотел ее защитить. Это его, типа, ну, предыдущего хозяина такой очередной проект. Так, он туда залез, но эта цинковая штучка, она шевелится. Ну, наверное, так надо. Все, и эту красоту тоже обратно ставим. Нужно быть почистить. Болтик не знаю. Болтик не урони, да, это очень-то ко мне подходит. Руки. Мелкая моторика у меня не очень. Какая цинк ты сломала? Так его там не было. Вон. Вот и что, все, что от старого цинка осталось. Он в руках рассыпается. Вот эта больная еще отходит. Вот это вот. Вот, видишь? Вот эта штука. Ржавая. Вот это? Мгм. Где я ее прижал. Я зажал контакт. Все, уже не отходит. Ну все, вроде пока. Будем дальше изучать что-то еще. Вот эту штуку надо еще понять, что это. То есть сепаратор морской воды, я так понимаю. или кто? Как его почистить или заменить? Зеленая. Сбоку вот тут трещина какая-то, вроде бы, или нет? Не трещина, наклейка. Выглядит, что его надо полностью снимать, чтобы почистить. А куда фильтр бумажный? Не Который... должно быть такого, что просто его надо весь разбирать. А фильтр бумажный куда девать, вставлять? Это топливный, вот сюда вот. А, туда? Топливный сепаратор. Следующая деталь, которая требовала инспекции, это, я называю его сепаратор морской воды, ну или, наверное, это фильтр грубой очистки морской воды. Снялся хорошо, здесь было немного песка, вон там небольшая кучка песка. Проблема вскрылась в том, что сеточка, которая здесь стоит, уже разрушилась из-за того, что, скорее всего, тот цинк уже был съеден, и сетка начала тоже разрушаться. То есть она уже не работает, ее надо заменять. Пластик стоит новый, наверное, ее уже меняли много раз. Внутри было немного травы, в принципе, она была чистая. Но она была чистая, скорее всего, из этих дырок. Все протекало внутрь системы охлаждения. И медный корпус, это не медный, бронзовый корпус этого фильтра уже тоже начал разлагаться из-за того, что цинка там не было. Покрылся зеленой окисью уже. Вот. Но это он целый, просто его надо почистить. И все. И эта штука, надо искать ее, у нас ее нету. Я не видел нигде. Вот. Все пока.
Операция СОС. Я думаю, что Усиление швартовых концов. На всякий случай. Концов мало не бывает. и что, нормально? Может там туда ту ослабить и пропустить через ту дырку? Какая жалкая кружка, она такая детская. Ну, нагрузка будет на лебедку. Блин, еще дождь пошел, да? Не знаю, сколько тут ветер. Вообще, наверное, ветер 35 идет. 30 точно есть. И что там? Ничего не видно. Блин, дождь еще пошел. Нет? Все? Я не смогу пропустить, она же натянута, ее надо снимать и заново на стол кидать. Это новая веревка или это старый конец? Это новый такой. Это старый наш, который тут висел. Да. Что-то мигается свет. Что ты хочешь сделать? Хочу, чтобы нагрузка была не на утке, а на клюзе. А это называется, блядь. Ну, короче, вот эта усиленная часть, она должна держать. А то вот конец идет прям в сутки, и он ее вырывает. Я днем неправильно повесил. Говорится, какой-то
И чё? Что-то изменилось? А? Папа занят. А? Ну, так лучше выглядит. Нагрузка идет хотя бы на этой сильной части. Все концы это синхронно работают. Ну что, закрываемся? Дождь пошел. Воду собирать надо. Да. Воду собираем, Леш. Тренировка по сбору воды. Что, реально пойдем тренироваться, воду собирать? Дождь не каждый день. Ну так и да. Надо придумать такое устройство, которое будет собирать его. Хорошо. Сейчас опять прорвешь эту штуку нашу. Все, сел на нее. Все там? Нормально? Да. Так мне больше нравится. Слушай, а мы, когда прилив отойдет, она не будет касаться? Сейчас у нас отлив, они натянуты. Нет, И- касаться этого леера. Ой, ну вот. И мы притянулись к причалу больше. Когда будет отлив, прилив точнее, мы поднимемся и отойдем от причала подальше. Там расстояния еще много с той стороны. Я не про это, я про вот, чтобы она не касалась этого вот. А, ну мы же вверх будем. Лодка поднимется, это опустится сюда. Мы сейчас примерно в самой нижней точке. Надо посмотреть, сколько там ветер у нас. Интересно. Камеры не перестают и днем, и ночью шлют Привет. свой спам. Да. Один. Мне звонили со службы безопасности. Банка? Да. Давай закроем дверь. Холодно же. Чё? Плохо, да? Мне нормально. Мы хотя бы не с одной точки. Тоже натягивается хорошо. Да? Работает? — 10:30, вот сейчас вторник вечер, показывает ветер на порывы до 30, в среду утром 32, вечером 33. Ну, тут в море вообще краснота. В четверг утром 38, вечером 42. Такой долгоиграющий ураган получается, шторм. И только в пятницу он начнет стихать. А нет, не начнет. Он всю пятницу будет дуть. В субботу, что ли, начнет стихать? А нет, в субботу тоже будет дуть. В субботу тоже 43 даже. Черт побери, что происходит? Сандей. Блин, понедельник надо, чтобы он успокоился. У нас стоянка до понедельника оплачена. Блин. Никуда в понедельник денемся.
Вот, надо до вторника достоять. Вряд ли хозяин этого места придет по такой погоде. Блин, а в среду тоже. Всю неделю, короче. Все выглядит не так плохо пока что. Порывами до 22. В среднем где-то 15-16. Ждем усиления к обеду. Вчера сходили в магазин местный за запчастями. Купил, ну, этот вкладыш внутри, сеточка. Вся вот эта деталь новая стоит $250. Куча бронзы, все новое, все работает. А вкладыш, блядь, стоит $50. Просто кусок сетки. Не оригинальный. Даже не оригинальный. Капец просто. В общем, деталь собрана, почищена, выглядит шикарно. Будем ставить обратно. Давай, может, самостоятельно? Давай принесу зажим тебе. Потом оденем. Они же разбираются. Тебя видно, кстати, можешь что-то ничего не говорить. Тебя видно чуть-чуть. В коллекцию ключей добавился еще вот такой вот ключ. Интересный. Что можно еще открывать? Ноздри раздвигать. Так, а тут что? Тут этот кондиционер, да? Тут тоже этот water strainer, только от кондиционера. Кондиционер у нас не работает, ну, то есть он жужжит, но вода не льется из отверстия в борту. Я думаю, что это где-то в районе water strainer, наверное, какой-то затор. Сейчас мы легким движением руки и нового ключа. Интересно, такой ключ можно где-то еще использовать, наверное? Нет? Достаточно, мне кажется, будто он функциональный. Ну, не знаю, может быть. И тоже хомуты нужны, да? Что? И тоже хомуты нужны, да. Все одиночные.
пластиковый поставил. Но выглядит грязным почему-то он. Ну, целое. Давай промою его в воде. Для кондиционера это достаточно. М? Ну, да, она выглядит целой. Промыть? Нет? Да, она будет упасть. Да. Да, поплывем больше. А ты видишь, что он плывет? Но он был на фоне знака нос. Знак? Принеси рацию, позову Казгард. Ой, он если уплыл уже далеко поплыл. Здесь куда-нибудь врежется. Coast Guard, Saving Vessel Jaffa. Coast Guard, Saving Vessel Jaffa. I am staying in the marina, Safe Harbor, Port Cove, and I am observing the sailing boat on anchor. This anchor is not holding, anchor is dragging. Он движется в сторону Coast Марины. Sector Miami, Roger. Could you pass the position this boat dragging anchor is at over? This boat is just across Marina, Safe Harbor, Port Cove. Никого нет на дамбе там? Sector Miami, your Coast Sector, your last became broken over. This sailboat is just across Marina, Safe Harbor, Port Cove. Safe Harbor, Port Cove. It's on the anchorage here. Roger, Captain. Can you see anybody aboard the vessel over? Negative, nobody. А ты можешь двигаться в сторону Марины? На яхте? Ну, я должен сообщить, они сами. Ma'am, what's the description of the vessel? It's a sailboat, wide hull, around 35 feet. Coast Sector Miami, Roger. And what's your current GPS position? My position, I'm in Marina. Inside Marina. Coast Sector Miami, Roger. Can you have the GPS position over? Фонариком посвети. My GPS position 26 degrees, 46.8 minute north, 080 degrees, 02.9 west. Ой, быстрее, я плохо. This is Coast Guard. Request you say the north position again. You were stepped on over. 26 degrees,
46.8 north. Что они будут делать с ним? Поймают ее? Я не знаю. Блять, мы на море даже копов вызываем. Подержи один, если сейчас не приеду, я была здесь стою. А здесь катамаран едет, Миша. А? Здесь катамаран едет, да? Ну, может быть. Какой? Вот справа стоит катамаран. А, вот этот? Ну, может быть, да. Ну, Он вон там был, где этот знак, а сейчас он сдвинулся сюда. Держишь? ну камеру держу, да. Нет, он был возле того катамарана большого, Он был вот того. сначала там, да. А этот, блин, бомж стоит, слышишь? Ну хоть бы хрен подери. Это надо быстрее. Что ты там? Спасибо за информацию. И все? Ну, бери Багор, будем ее отталкивать тогда отсюда. Или не- Она мимо нас едет. Ой. На улице 30 узлов. Ветер. Так, а там что-то вон еще лодка какая-то, смотри, стоит. Никто больше мимо нас не проплывает. Это вон тоже было, это вон тоже было далеко. А этот бомж стоит, слышишь? Блин, ну это пипец, конечно. Я точно. Давайте, ребятушки, быстрее лодку спасите. А вон тот тоже, кстати, вон тот маленький, видишь? Да? Да. Он тоже это движется. Может быть. Странно, что чуваки на катамаране ходят и даже никак не реагируют, что мы тут с фонариком бегаем. Да никого нет, да? Но он, походу, тоже увидел, что его это соседа нет. Ладно, чай пока. Ну все. Ну он уже конкретно плывет. А? Кого? Не упади в воду, смотри. А может на ней кто-то есть? На этот? На большой той. Может быть. Ну что, он стоят в порту, привязанные, стоит на юге. Ну всегда как бы ничего. Показывай. С утра уже.
только что здесь было 34. Ожидается 47. Немного жести, да, с утра? Ой. Интересно, лодка вчера приплыла куда-нибудь? Что делаешь? Концы крутишь? Ну, да. Приливы, отливы по 1,5 метра. С таким ветром надо регулировать постоянно движение. Один конец всего работал. Так получится. Держишь? Интересно. Интересно сходить посмотреть ту лодку вчерашнюю. Что случилось? Надо сходить посмотреть. Там дождь идет. Тузик плавал. Да, вчера тузик там плавал нормально. Пока. 33 пока что на порывах. Будет 42 или 43. 47 даже сегодня. На улице просто непросто. Это только начало. Тридцать 37,8, Лёш. 37,8, как температура прям. 37,8 температура, когда уже жар начинается. У нас тут жарко, ребятки! Нам бы выжили. Ну, мы-то привязаны стоим, как бы. Так, у нас тут немножко бардачок такой хозяйственный. Вот его товарища концы оборвало вчера ночью. Он тут бился об причал. Нету ни кранцев, ничего. Вот тут его подвязали, немножко подтянули. Но все равно он как-то не очень там бьется в деревянную эту штуку. Короче, 6 не может. Так, лодка она вчера у нас тонула. Где она, интересно? Там Маша смотрит за ним. Маша смотрит за ним? Точно? Что, нормально? Сейчас я сниму, Ден, подожди.
уже грустила там на ветру сидеть. Снимает нафиг. Ждет меня, чтобы подобрать на борт. Чтобы меня тут не унесло никуда. Так, ладно. Идем. Немножко дел по хозяйству тут делаем. Фильтр ставим для воды. Там закончился с водой. Стой. Тут вообще мужик живет постоянно. Вот. Так себе, конечно. Еще один конец накидывает. У нас здесь уже вон 4 веревки торчит. Еще 5-я. Девять узлов на 6. Доходило до 42. Сорок 43 узла было. This boat is drifts from the anchor. Yeah, we caught it this morning, but
Утро после сумасшедшей ночи. 47 узлов, ветерочек. Концы держатся нормально. Вот этот немножко перетерся, я добавил еще один. Выбросила с буя мотокатер. И он причалил, блин, удачно не в нашу лодку, а вот сюда. Место такое говняное. Это, блин, конец порвался. Я узел привязал, вон там оттянули ее. Она долбилась часа 2, наверное, о причал. Ну, не слишком проблема у нее большая. Об деревяшку тоже билась. Нормально, об мягкое дерево трется. Его там привязали за один конец. Вот. А ту парусную лодку, которая позавчера ночью дрейфовала мимо на якоре, они ее поймали тоже и отбуксировали куда-то. Идет 4-й день этого пиздеца, по-другому это никак не назвать. Меняет концы на другую сторону, ветер будет меняться. О, блин, весь он мокрый. Это жесть, товарищи. Это просто жесть. Помылся? Лёш, помылся? Помылся заодно. И в такой дождь мы все сделали закупку продуктов. Все это тащили. Короче, весело.
Теперь надо что-то разложить по местам. Можешь начинать. Хотел сказать пару слов, но у меня нет слов. Это какой-то трэш вообще. Четвертый день. Четвертый день. 3 дня дуло с этой стороны. У меня там карманы 4 двойных. В середине один и один тройной носок. До 47 с дождем. Сегодня ветер поменялся с кормы. Я усиливаю шпринги, чтобы вперед не ехать. Запасными концами. А сегодняшней ночью ветер меняется на южный, с этой стороны. Получается, там у меня все концы все заняты. Я уже сюда еще привязал 4 двойных. Потому что до 47 тоже будет 50. У меня концы закончились. Все швартовые. Я вот использую это для... Это шкот какой-то. Такой контрольный еще на всякий случай, мало ли. Лег как из ведра. И А ветер какой? ветер капец. А помоечная эта яхта стоит, она завалена мусором, она насколько он весит. И она даже не качается на ветру. Никто не в курсе про помоечную яхту. Там просто яхта стоит завалена всяким хламом. Ну, типа, хозяйственный чувак. Она так завалена у него, что я думала, там все взлетит, когда будет ветер сильный. Но она стоит, не колышется даже. У него, да, все дом там уже. Хозяйственный, там у него батареи навешаны, просто вещи какие-то лежат, холодильники, шкафы. И он даже с места не двигается. Надо показать эту яхту, помоечная. Помойная яхта, так и назовем. Видеоролик. Говно не тонет. Вон. Да, слева стало темно, справа светло. Короче, усилились. У меня 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 слева. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 справа. Хрен, на всякий случай, мало ли. Я тут уже за стол переживаю, что он обломится, а не за концы. узлов. 49,5. 50. Пятьдесят узлов было. Сколько? 50 узлов было. Я зафиксировала. Это много. Это пипец как много. Я сказал, что тут 74 было. Я не могу даже представить. Там надо, 100 веревок привязывать. 74 узла, наверное, нужно вытаскивать лодку на берег. Так она улетит с этих подставок. Нет? Придушки какую-то защищенную малину, а вот эту открытую. Четыре дня свистопляски закончились. И мы выжили. Неужели бывает, что не дует и не качает? Нифига себе. Сегодня, И да, небо видно, нифига себе. Сегодня- Я уже перестал это верить. сегодня была самая адская ночь. 50 с половиной узлов Зафиксировано. зафиксировано, да.
Короче, так мотало, так трясло. Я думала, что мы оторвемся от всех концов наших и поплывем в вонючую даль. Сегодня солнышко. И на улице как будто бы ничего не произошло. 2 ката стоит, которые стояли 4 дня на шторме. Яхта большая и маленькая. У нас сегодня по плану привести все это вот в божеский вид, потому что тут какая-то жесть. Куча стирки. Внизу будем убираться, так, куча мусора. Заправиться водой, помыть лодку и сходить в магазин, настроить удочку. Все, пока.